Вы когда-нибудь испытывали это странное чувство, когда кажется, что кто-то осуждает вас, не говоря ни слова? Как будто взгляды и молчание говорят больше, чем прямая критика. Да, я знаю, это больно. Но что, если я скажу вам, что у нас есть способ обратить эту игру в свою пользу? Именно так, превратить этот яд в лекарство для души. Сегодня я хочу пригласить вас в это невероятное путешествие, раскрыв 10 мощных уроков стоицизма, которые покажут вам, как это сделать. Давайте вместе узнаем, как эти древние учения могут помочь нам не только справиться с молчаливым презрением, но и использовать его как трамплин для еще большего роста. Вы готовы? Тогда давайте начнем это приключение. Урок 1. Внутреннее зеркало. Представьте на мгновение, что каждый презрительный взгляд, каждый шепот за спиной – это не более чем отражение. Не отражение того, кто вы есть на самом деле, а отражение того, что носит в себе осуждающий человек. Здесь кроется первый великий урок, который мы можем извлечь из стоицизма. Искусство видеть за пределами суждений других людей, признавая, что реальная сила заключается в том, как мы сами выбираем интерпретацию и реакцию на эти суждения. Реальность такова, что люди будут говорить, судить и, да, часто презирать нас. Но что эти суждения говорят о нас? Абсолютно ничего, пока мы не решим придать им силу. Стоицизм учит нас строить внутреннее зеркало, мощный инструмент саморефлексии, позволяющий увидеть себя собственными глазами, свободными от искажений, навязанных чужим мнением. Когда кто-то молча осуждает нас, на самом деле он проецирует на нас свои собственные неуверенность, страхи и ограничения. Как будет ООН и преподносят нам странный подарок, завернутый в презрительную бумагу. Но вот в чем секрет? У нас есть возможность принять этот подарок или нет. И если мы решаем не принимать его, если мы решаем, что ценность, которую мы придаем себе, исходит изнутри, тогда это суждение теряет свою власть над нами. Это не значит, что мы должны быть равнодушны к боли, которую могут причинить эти суждения. В конце концов, мы люди, и чувства – часть нашей природы. Однако стоицизм предлагает нам способ справиться с этой болью, не позволяя ей определять нас или управлять нашей жизнью. Речь идет о том, чтобы признать боль, понять, откуда она исходит, а затем спокойно и решительно выбрать путь, соответствующий нашим собственным ценностям и представлениям. Создание такого внутреннего зеркала – это процесс. Это требует практики, терпения и, прежде всего, сострадания к себе. Мы, несомненно, столкнемся с трудностями. Будут времена, когда мнение других людей покажется нам более весомым, чем должно быть. Но каждый раз, когда мы решаем задуматься о том, кто мы есть на самом деле, каждый раз, когда мы решаем, что чужие суждения больше относятся к ним, чем к нам, мы укрепляем наше внутреннее зеркало. Поэтому в следующий раз, когда вы почувствуете на себе тяжесть презрительного взгляда, вспомните, у вас есть внутреннее зеркало. Оно отражает вашу правду, вашу силу, вашу способность расти и трансформироваться, несмотря на яд невысказанной критики. Использование этого зеркала для руководства своими действиями и реакциями – это акт власти. И эта сила принадлежит только вам. Теперь с этим отполированным зеркалом в руках мы готовы встретить предстоящее испытание, всегда помня о том, что истинное суждение, которое имеет значение, это то, которое мы выносим о себе. И вот, вооружившись мудростью стоицизма, мы переходим к следующему уроку, готовые узнать больше о том, как превратить трудности в возможности для роста. Урок 2. Сила молчания. В шумном мире, где все, кажется, соревнуются в том, кто громче всех скажет, молчание часто недооценивают. Но в молчании есть невероятная сила, особенно когда мы сталкиваемся с презрением или невербализованной критикой. Этот второй урок из стоицизма предлагает нам заново открыть силу молчания, но не как форму покорности, а как стратегический выбор силы и самообладания. Когда кто-то молча презирает нас, нашей первой реакцией может быть ответ, защита
или даже нападения. Однако стоицизм предлагает другой путь – принять молчание. Но почему? Потому что в молчании у нас есть возможность эмоционально отстраниться от ситуации, оценить свои внутренние реакции, прежде чем принимать решение о том, как действовать. Именно в этом пространстве между стимулом, презрением и реакцией и заключается наша истинная сила. Думайте о тишине, как о плодородном поле для личностного роста. В нем мы можем посеять семена размышлений, терпения и понимания. Выбирая молчание перед лицом презрения, мы не просто избегаем конфликта. Мы даем себе время понять природу этого презрения и, что еще важнее, сознательно решать, как мы хотим на нее реагировать. Этот осознанный выбор и есть настоящая свобода. Кроме того, тишина позволяет нам наблюдать за своими эмоциями без осуждения. Вместо того, чтобы реагировать импульсивно, мы даем себе возможность спросить: «Почему это меня задевает? Что это говорит обо мне?» Эти вопросы могут привести нас к глубокому пониманию нашей неуверенности в себе, наших ценностей и того, что мы действительно считаем важным в своей жизни. Но как культивировать эту силу тишины? Начните с маленьких шагов. В следующий раз, когда вы столкнетесь с презрением или критикой, сделайте глубокий вдох. Позвольте себе почувствовать то, что вы чувствуете, но прежде чем реагировать, сделайте паузу. Спросите себя, действительно ли необходимо реагировать, и если да, то как вы можете ответить так, чтобы это соответствовало вашим глубочайшим ценностям. Помните о том, что молчание – это вариант. Значит, помните о том, что вы можете контролировать то, как вы реагируете на окружающий мир. Вы не можете контролировать действия или чувства других людей, но вы можете контролировать свои собственные реакции. И иногда самая сильная реакция – это выбор не реагировать. Применяя силу молчания, мы практикуем стоицизм в его чистом виде. Мы признаем, что, хотя мы не можем контролировать внешние события, мы полностью контролируем наш внутренний мир. И именно в этом внутреннем мире кроется наша истинная сила и свобода. Хорошо усвоив урок о силе молчания, мы как никогда готовы продолжить путь личностного роста, готовые встретить все, что встретится на нашем пути, со спокойствием, достоинством и, прежде всего, мудростью. Урок 3. Сила перспективы. Наша третья остановка в этом путешествии роста и самопознания приведет нас к сердцу стоической мудрости, важности принятия правильной перспективы перед лицом жизненных проблем. Когда кто-то молча презирает нас, человеческая природа часто заставляет нас воспринимать это как личное нападение, как отражение наших собственных недостатков или недоработок. Но вот в чем загвоздка. Что, если в МЕСТОЭТОГО рассматривать такие моменты, как замаскированные возможности для собственного развития? Правда в том, что перспектива, с которой мы смотрим на «с оба и ты, и я» жизни, может полностью изменить наш опыт. Вместо того, чтобы воспринимать молчаливое презрение как отравленную стрелу, направленную в наше сердце, мы можем увидеть в нем зеркало, которое отражает больше того, кого мы презираем, чем нас самих. Такое изменение перспективы не просто освобождает, оно революционно. Стоицизм учит нас, что мы не можем контролировать действия и мысли других людей, но мы полностью контролируем то, как нам интерпретировать эти действия и реагировать на них. Этот урок дает нам возможность принять позу любопытства, а не защиты. Когда кто-то осуждает нас без слов, мы можем спросить себя: чему это учит меня в отношении человеческой природы? Как я могу использовать этот опыт для развития и укрепления своего характера? Принятие такой более широкой перспективы помогает нам видеть дальше момента дискомфорта, признавая, что каждый жизненный опыт, будь то позитивный или негативный, несет в себе семена мудрости и роста. Это позволяет нам смотреть на молчаливое презрение не как на бремя, а как на вызов, который нужно преодолеть, как на загадку, которую нужно разгадать в поисках понимания и сочувствия. БОЛЕЕТОГОО. Такое изменение перспективы
укрепляет идею о том, что мы сами являемся авторами своей истории. Мы не должны быть пассивными персонажами, ставшими жертвами обстоятельств или мнения окружающих. Напротив, у нас есть возможность переписать свой сценарий, выбирая реакции и действия, которые отражают то, кем мы являемся на самом деле и кем стремимся быть. Практика изменения перспективы может начинаться с маленьких шагов. Всякий раз, когда вы сталкиваетесь со сложной ситуацией, сделайте шаг назад и попытайтесь увидеть ее в другом свете. Спросите себя, есть ли другой способ взглянуть на это? Как этот опыт может помочь мне развиваться? Со временем эта практика может стать второй натурой, изменив не только то, как вы реагируете на молчаливое презрение, но и ваши отношения к жизни в целом. Благодаря уроку силы перспективы, прочно встроенному в наш стоический арсенал, мы более подготовлены, чем когда-либо, к решению проблем, которые жизнь бросает нам на пути. Вооруженные мудростью, что наша точка зрения – это ключ к нашей внутренней свободе. Мы уверенно движемся вперед в нашем путешествии, готовые к урокам и преобразованиям, которые еще впереди. Урок 4. Искусство принятия. На пути к пониманию того, как превратить яд невысказанной критики в лекарство для души, мы наткнулись на мощный и сложный урок – искусство принятия. Это стоическое учение не о пассивности или покорности, а о признании и принятии реальности такой, какая она есть, а не такой, какой мы хотели бы ее видеть. Принятие не означает согласие с молчаливым презрением или видение себя сквозь критические глаза других. Оно означает принятие того, что эти ситуации и чувства существуют в мире, и решение не позволять им нарушать наше внутреннее спокойствие. Искусство принятия заключается в понимании того, что некоторые вещи, в том числе действия и мнения других людей, находятся вне нашего контроля, но мы всегда можем контролировать то, как мы на них реагируем. Когда кто-то молча смотрит на нас сверху вниз, нашей инстинктивной реакцией может быть обида, гнев или разочарование. Эти чувства человеческие и обоснованные, но принятие предлагает нам взглянуть на них с состраданием и любопытством, а не с осуждением или сопротивлением. Задавая себе вопрос, почему это меня задевает, или что это говорит о моих собственных неуверенностях или ценностях, мы можем открыть двери к глубокому самопознанию и личностному росту. Принятие также учит нас отпускать потребность в одобрении со стороны других, отпускать нереалистичные ожидания, которые мы возлагаем на себя и окружающих, и отпускать желание контролировать неконтролируемое. Такое отпускание – это не поражение, а освобождение. Оно высвобождает энергию, которая тратилась на бесполезные заботы и страхи, позволяя нам сосредоточиться на том, что действительно важно, на нашем собственном пути роста и действиях, которые мы можем предпринять, чтобы жить в соответствии с нашими ценностями. Практика искусства принятия может начаться с простого внимания к настоящему моменту. Всякий раз, когда вы чувствуете себя расстроенным из-за осуждения или презрения других людей, сделайте паузу и вдохните. Перенесите свое внимание в настоящее. Признайте свои чувства, не пытаясь их изменить. Со временем эта практика поможет вам развить внутреннее спокойствие, которое останется непоколебимым перед лицом взлетов и падений, связанных с чужим мнением. Истинная красота принятия заключается в его способности освобождать нас. Оно освобождает нас от тирании «должен» и открывает нам богатство «есть». Оно позволяет нам жить более искренне, честно и в конечном счете счастливо, зная, что хотя мы не можем выбирать все обстоятельства в нашей жизни, мы всегда можем выбрать, как к ним относиться. Хорошо усвоив урок искусства принятия, мы продолжаем свой путь, более стойкие и уравновешенные, готовые встретить все, что принесет нам жизнь, с изяществом, мудростью и открытым сердцем. Урок 5. Путешествие аутентичности. Продолжая путешествие по пути личной трансформации,
мы сталкиваемся с одним из самых мощных и освобождающих уроков стоицизма – путешествием к подлинности. Этот урок учит нас ценить свою сущность превыше всего, оставаться верными тому, кто мы есть, невзирая на молчаливую критику или суждения других. Аутентичность – это жить в соответствии с нашими глубочайшими ценностями, не формируя свою личность и поступки в зависимости от одобрения других людей. Это признание того, что в конечном итоге важнее всего наше собственное мнение. Когда нас молча презирают, возникает соблазн изменить себя, чтобы избежать дискомфорта. Но каждый раз, когда мы поддаемся этому искушению, мы теряем частичку себя. Подлинная жизнь требует мужества. Она требует, чтобы мы столкнулись со страхом осуждения и отвержения, признавая, что не все поймут или оценят то, кем мы являемся на самом деле. И это нормально. Красота подлинности заключается именно в ее способности соединять нас с теми, кто действительно резонирует с нашей сущностью, создавая более глубокие и значимые отношения. Путешествие к подлинности также заставляет нас исследовать и понять собственные ценности, убеждения и страсти. Спросите себя, что действительно важно для меня, как я хочу прожить свою жизнь. Эти вопросы могут быть сложными, но они необходимы для построения подлинного и приносящего удовлетворение существования. Принятие аутентичности как образа жизни также освобождает нас от постоянной потребности во внешнем подтверждении. Когда мы знаем, кто мы и что мы ценим, одобрение окружающих становится менее значимым. Мы больше не зависим от мнения других людей, потому что наша самооценка и чувство собственной значимости исходят изнутри. Это не значит, что мы должны полностью игнорировать отзывы других людей. Изучение чужих точек зрения может быть ценным, но мы должны фильтровать их через собственное чувство правды и целостности. Аутентичность дает нам свободу брать то, что полезно, отбрасывать то, что не подходит, и уверенно двигаться вперед по своему собственному пути. Путешествие к подлинности – это постоянное исследование, стремление жить в истинном соответствии с тем, кто мы есть. Оно учит нас праздновать свою индивидуальность, принимать свои недостатки и расти на основе своего уникального опыта. Принимая подлинность, мы не только укрепляем себя против яда невысказанной критики, но и находим глубокий источник радости, цели и мира. С каждым подлинным ШАК-ОМ мы освещаем путь не только себе, но и окружающим, вдохновляя их открыть и принять свои собственные истины. С таким пониманием подлинности мы лучше ориентируемся в жизненных сложностях и готовы встретить следующие уроки с обновленным чувством уверенности в себе и ясностью цели. Урок 6. Воспитание стойкости. Углубляясь в океан невысказанной критики, мы обнаруживаем добродетель, которая является одновременно щитом и компасом – стойкость. Этот 6-й урок предлагает нам развить в себе внутреннюю стойкость, которая позволит нам не просто пережить бури молчаливого презрения, но и вырасти из них. Устойчивость – это способность быстро восстанавливаться после трудностей, эластичность души, которая позволяет нам не определяться невзгодами, а определять себя через способность их преодолевать. Когда кто-то презирает нас без слов, может показаться, что нас принижают. Однако именно в такие моменты и проявляется стойкость, напоминая нам, что наша ценность не определяется суждением других. Воспитание стойкости не означает отрицание боли или дискомфорта, которые возникают при презрении. Это значит признать эти чувства, позволить себе испытать их, а затем сознательно выбрать путь к их преодолению и развитию. Это осознание того, что хотя мы не можем контролировать действия других людей, мы полностью контролируем то, как нам реагировать на них. Воспитание жизнестойкости начинается с самоанализа. Важно знать как свои сильные стороны, так и уязвимые места, поскольку и те, и другие одинаково ценны для формирования жизнестойкости. Сильные стороны служат фундаментом,
на который мы можем опереться, а уязвимые места дают нам возможности для роста и укрепления. Еще один важнейший аспект формирования устойчивости – сеть поддержки. Окружение людей, которые нас понимают, ценят и безоговорочно поддерживают, создает атмосферу, в которой мы можем терпеть неудачи, учиться и расти, не боясь осуждения. Эта эмоциональная защита жизненно важна для того, чтобы подниматься после каждого падения. Кроме того, практика благодарности играет важную роль в формировании устойчивости. Сосредоточившись на хороших вещах в нашей жизни, даже перед лицом презрения или невзгод, мы воспитываем в себе позитивный настрой, который заставляет нас двигаться вперед. Благодарность помогает нам увидеть, что, несмотря на трудности, всегда есть свет, всегда есть то, за что стоит бороться. Наконец, устойчивость подпитывается нашей способностью находить смысл в невзгодах. Каждый опыт презрения, каждая невысказанная критика несут в себе уроки, которые могут сделать нас мудрее, сочувственнее и, в конечном счете, человечнее. Ища и находя эти уроки, мы превращаем наши трудности в ступеньки к лучшей версии себя. Благодаря стойкости, укорененной в нашем существе, мы готовы не только противостоять яду невысказанной критики, но и превратить ее в эликсир личностного роста. По мере того, как мы движемся вперед, вооружившись этой мощной добродетелью, каждый вызов становится возможностью, каждое препятствие – приглашение к развитию. Итак, укрепленные устойчивостью, мы готовы к следующим урокам и испытаниям, которые готовит нам жизнь. Урок 7. Мудрость гибкости. Продолжая наше путешествие и изучая, как превратить яд молчаливой критики в лекарство для души, мы столкнулись с жизненно важным уроком – мудростью гибкости. Это стоическое учение не о том, чтобы поступиться своими ценностями или поддаться внешнему давлению, а о том, чтобы осознать важность адаптации перед лицом трудностей, сохраняя целостность своей сущности. Гибкость в данном контексте означает способность приспосабливаться к меняющимся обстоятельствам с изяществом и уравновешенностью. Когда мы сталкиваемся с молчаливым презрением, гибкость позволяет нам рассмотреть различные точки зрения и ответить так, чтобы это отражало наши глубочайшие ценности, а не реагировать импульсивно, основываясь на уязвленных эмоциях. Развитие гибкости начинается с открытости. Это означает готовность слушать и, возможно, учиться на критике, даже если она выражена не самым конструктивным образом. Вместо того, чтобы автоматически закрываться или защищаться, спросите себя: есть ли здесь правда? Могу ли я чему-то научиться или что-то улучшить? Такой подход не только смягчает воздействие презрения, но и превращает потенциальный негатив в возможность для личностного роста. Еще один аспект гибкости – умение отпускать. Мы часто так крепко держимся за представление о том, как все должно быть, что любое отклонение причиняет нам огромные страдания. Гибкость учит нас отпускать эти жесткие ожидания, освобождая место для новых возможностей и опыта. Это не значит, что мы отказываемся от своих целей, но открыты для различных путей и решений для их достижения. Гибкость также заключается в нашей способности изменить свой внутренний нарратив. Вместо того, чтобы видеть себя жертвой молчаливого презрения, мы можем представить себя главными героями нашей истории, способными преодолевать трудности с мудростью и стойкостью. Такое изменение перспективы может быть невероятно, расширяя возможности, изменяя наше восприятие себя и взаимодействие с окружающим миром. Практика гибкости также означает воспитание терпения. Изменения и адаптация не всегда происходят в одночасье. Иногда нам нужно дать им время, позволяя ситуации развиваться и доверяя нашей способности ориентироваться в них с мудростью и проницательностью. Приняв мудрость гибкости, мы открываем целый ряд возможностей для того, чтобы справиться с молчаливым презрением и любыми другими невзгодами, которые преподносит нам жизнь.
Мы узнаем, что, хотя мы не можем контролировать действия или мнения других людей, у нас есть возможность выбирать, как реагировать на них, адаптируясь таким образом, чтобы соответствовать тому, кем мы являемся и к чему стремимся. Получив урок гибкости, мы продолжаем свой путь с новым пониманием того, что истинная сила заключается не в жесткости, а в способности плыть по течению перемен, сохраняя свою сущность. Готовые к предстоящим испытаниям и урокам, мы движемся вперед, зная, что наша гибкость – один из величайших источников личной силы. Урок 8. Ценность самопознания. По мере того, как мы движемся вперед, следующим драгоценным камнем, который мы открываем в своем стремлении превратить яд молчаливой критики в лекарство, является бесценная ценность самопознания. Этот стоический урок является основополагающим, поскольку учит нас тому, что ключ к навигации по бурным водам чужих мнений лежит внутри нас самих, в глубоком понимании того, кто мы есть, наших сильных и слабых сторон, ценностей и желаний. Самопознание – это не просто осознание того, что нам нравится или не нравится. Это глубокое погружение в нашу психику, постоянное сомнение, которое заставляет нас понять наши реакции, эмоции и выбор. Когда мы сталкиваемся с молчаливым презрением, именно это внутреннее знание дает нам твердую опору, компас, который ведет нас через смятение и боль, которые могут причинить подобные суждения. Развитие самопознания – это непрерывный процесс, путь, требующий жестокой честности с самим собой. Он включает в себя активные размышления, будь то медитация, ведение дневника или терапия, исследование слоев нашего сознания, чтобы обнаружить, что на самом деле движет нами и мотивирует нас. Глубоко познавая себя, мы можем понять, почему некоторые критические замечания влияют на нас сильнее, чем другие, обнаруживая неуверенность в себе или прошлые раны, которые, возможно, нуждаются в исцелении. Этот процесс самоисследования также позволяет нам определить наши самые главные ценности. Эти ценности являются нашим севером, определяют наши решения и действия, а также служат критерием, по которому мы можем оценить критику или молчаливое презрение. Если невысказанная критика идет вразрез с нашими ценностями, мы можем признать ее несовместимой с нашей истиной и, следовательно, не заслуживающей того, чтобы нарушать наш внутренний покой. Самопознание также помогает нам устанавливать здоровые границы. Зная, кто мы есть и что мы ценим, мы можем сказать «нет» требованиям и ожиданиям других, которые не соответствуют нашей сути. Это не эгоизм, а самоуважение и подлинность. Путь к самопознанию – это также путь к свободе. Освободившись от оков внешнего одобрения, мы можем жить так, как нам действительно свойственно, а не под влиянием страха осуждения. Каждое понимание себя – это инструмент, который помогает нам лучше справляться с молчаливым презрением, превращая его из яда в катализатор личностного роста. Вооруженные глубоким самопознанием, мы лучше подготовлены не только к молчанию, наполненному осуждением, но и к любым испытаниям, которые бросает нам жизнь. Зная, кто мы есть, мы можем оставаться твердыми в своей истине, не поддаваться колебаниям чужих мнений и всегда стремиться жить жизнью, отражающей нашу самую подлинную сущность. Урок 9. Практика эмпатии. Еще глубже погружаясь в экспедицию по превращению невысказанной критики в нечто позитивное, мы приходим к предпоследнему уроку – практике эмпатии. Этот урок напоминает нам о том, что за каждым презрительным взглядом или молчаливой критикой скрывается человек со своими собственными проблемами, страхами и неуверенностью. Признание этого не уменьшает боль, которую мы чувствуем, но дает нам более широкую перспективу и возможность развивать сострадание как к себе, так и к другим. Эмпатия – это способность понимать и разделять чувства другого человека, ставить себя на его место и смотреть на мир его глазами. Когда кто-то молча осуждает нас,
может возникнуть соблазн ответить гневом или защитой. Однако, выбирая эмпатию, мы пытаемся понять причину их поведения. Это не означает оправдание вредных действий, а скорее стремление глубже понять человеческие сложности, которые нас объединяют. Практика эмпатии начинается с активного слушания и способности воспринимать эмоции других людей, даже если они не выражаются напрямую. Это может включать в себя чтение между строк или просто предоставление пространства для того, чтобы человек почувствовал, что его слышат и понимают. При этом мы можем обнаружить, что молчаливое презрение часто проистекает не из недоброжелательности, направленной на нас, а из нерешенных проблем в жизни другого человека. Помимо того, что эмпатия способствует пониманию и установлению связей с другими людьми, она также способна изменить наш внутренний диалог. Относясь к другим с состраданием, мы учимся проявлять такую же доброту к себе. Это означает, что мы должны относиться к собственным недостаткам и уязвимым местам с любовью и терпением, а не с суровой самокритикой. Эмпатия также учит нас важности уязвимости. Уязвимость, достаточная для того, чтобы признать свои чувства и поделиться ими, создает мост взаимопонимания. Это не только помогает нам исцелиться, но и может побудить других открыться, создавая благотворный цикл поддержки и связи между людьми. Наконец, практика эмпатии способствует созданию более сильных и сострадательных сообществ, когда мы выбираем сочувствие в качестве ответа на презрение и осуждение. Мы делаем выбор в пользу веры в основополагающую доброту людей. Мы делаем выбор в пользу мира, в котором понимание и взаимная поддержка преобладают над конфликтами и расколом. Если в наших сердцах выгравирован урок сопереживания, мы лучше подготовлены не только к молчаливому презрению, но и к любым испытаниям, которые преподносит нам жизнь. Эмпатия напоминает нам, что в основе нашего общего человеческого опыта всегда есть место для роста, прощения и, прежде всего, любви. Урок 10. Красота отрешенности. Завершая наше путешествие о том, как превратить яд молчаливой критики в лекарство для души, мы приходим к мощному откровению – красоте отрешенности. Этот заключительный урок, глубоко уходящий корнями в стоическую мудрость, учит нас освобождаться от оков чужих ожиданий, позволяя жить с большей свободой и подлинностью. Отстраненность, о которой идет речь, не означает безразличие или отсутствие заботы. Напротив, это понимание того, что наш внутренний мир и счастье не должны зависеть от одобрения или мнения других людей. Это признание того, что хотя мы не можем контролировать то, что другие думают или говорят о нас, мы полностью контролируем свою реакцию и то, какое значение мы придаем этим суждениям. Практика отрешенности начинается с признания того, что мы сами по себе являемся полноценными и достаточными существами. Это означает воспитание чувства собственного достоинства, которое не зависит от взлетов и падений общественного мнения. Когда мы избавляемся от необходимости получать одобрение извне, мы открываем для себя неисчерпаемый источник уверенности в себе и самоуважения. Отстраненность также предполагает осознание непостоянства жизни, включая человеческие отношения и восприятие нас людьми. Осознание того, что все течет и меняется, помогает нам с благодарностью принимать настоящее и открыто смотреть в будущее, не держась жестко за свою личность или репутацию, которую нужно защищать любой ценой. Более того, практикуя отстраненность, мы учимся ценить собственное мнение о себе больше, чем мнение других. Это не означает полного игнорирования внешней обратной связи, которая может быть ценной, а скорее ее фильтрации через наша собственная внутренняя истина и мудрость. Таким образом, мы становимся менее реагирующими на молчаливую критику и больше сосредотачиваемся на своем собственном пути роста и эволюции. Отстраненность дает невероятную свободу.
она избавляет нас от беспокойства, связанного с постоянными попытками угодить или произвести впечатление на других, позволяя жить более аутентично и в соответствии с нашими истинными ценностями и увлечениями. Отпустив груз чужих ожиданий, мы становимся легче, наши сердца более открытыми, а наша жизнь, как ни странно, богаче и приносит больше удовлетворения. Итак, с уроком отрешенности, прочно вошедшим в нашу суть, мы завершаем эту серию учений. Теперь мы лучше подготовлены к встрече с миром, не вооруженные против презрения или критики, но укрепленные глубоким пониманием того, кто мы есть, присущие нам ценности и способности превратить любой яд в эликсир личностного роста. Отстраненность не делает нас отстраненными или холодными. Она приближает нас к истинной свободе и красоте быть по-настоящему собой. Если вы дошли до этого места, то уже знаете, не так ли? Напишите молчание в комментариях. Так я узнаю, кто является истинными стоиками современной жизни, которые ищут смысл жизни. Берегите себя и до встречи.